Я вас вітаю, ви дивитесь вісті тема дня. Для вас в студії працює Анна Черненко. І тема нашого випуску сьогодні така: де скарб ваш, там буде і серце ваше. За статистикою, більше 70% питань, з якими зіштовхується людина, так чи інакше пов'язані з вибором. Що краще, сім'я чи кар'єра, як провести вільний час з користю або весело, як вчинити з вигодою для себе чи по совісті? Сьогодення вперто намагаються зробити з нас прагматиків, які думають в першу чергу про вигоду. Але погодьтеся, в такому Особливо гостро відчувається необхідність у духовному. Про це ми сьогодні і поговоримо з нашим постійним гостем Віталієм Дмитровичем Фалієм, старшим пастором церкви Благовість, єпископом об'єднань церков, християн, Віри Євангельської, доктором Богослів'я. Ще раз вітаю, вітаю, ще раз вітаю в нашій студії. Приємно вас вітаю. бачити знову. І давайте ось до цієї теми, до цих слів. Де скарб ваш, там буде і серце ваше. Скажіть, будь ласка, ось поєднати прагматизм і шлях власне, духовного розвитку? Це можна зробити. Це, це це вже просто, ну, настільки різні речі, що вони не поєднувані. В житті людей завжди стоїть і во многих людей це вибір. Це вибір з вигодою або без вигоди. Нам нужно обратить более внимание и глубже своё обратить на то, что думав об этом Бог. Наше внимание должно быть обращено на то, что мы с выгодой нашей далеко очень зашли. Наше общество, наши друзья и мы с вами. Невозможно соединить любовь к Богу скоростью. Это нужно разделить. Корость всегда губит человечество. А любовь к Богу, она приближает нас к людям, и мы становимся теми, кто может послужить. А чем постоянный пошук выгоды может нашкодить самолюдские души? Когда мы в поисках выгоды, мы забываем самое основное. Мы забываем заповеди Божии. Не кради, не прелюбодействуй, не обманывай, не лжесвидетельствуй. Курыш человека, она двигает его на самые страшные поступки. Человек может же свидетельствовать. Человек может идти на самые нехорошие действия, предавая кого-то или кого-то убирая с пути. Корость — это желание иметь то, что не твое. Бог об этом очень много сказал человеку в Старом Завете, и сам Христос сказал в Новом Завете, что наше сердце, оно должно быть направлено на баланс в взаимоотношениях с Богом. Как можно сохранить себя от корости? Как можно себя сохранить от того, чтобы, ища чего-то хорошего, не попасть в беду? Мы с вами говорили в наших передачах ранее. Это наш выбор. Или я буду идти этим путем, или я не буду идти этим путем. Многие люди пошли путем корости, ища себе выгоды. Но они потеряли самое основное — это духовность. А духовность — это общение с Богом, это благословение. А розкажіть нашому глядачу, чи у вашій пасторській діяльності були такі люди, такі зустрічі? Людина просто відмовилась від матеріального блага і пішла саме за покликом душі, за духовним пішла. І Як на вашу думку, такий вибір виправдав себе? Знаєте, я хотів би сьогодні сказати про найзнайомість чоловіка, який знають багато. Я б мог би сказати сьогодні за тих людей, які є в нашій церкві, які зробили шаг, рішення, за себе. Але пам'ятайте всі Олександра Мінь. человека, священника, который любил людей. У него на пути было много соблазнов в корости. И он мог бы ездить в своей жизни на другом транспорте, жить в других условиях, питаться другой пищей и вовсе жить другим образом жизни. Но он не смог пойти против своей совести. У него в жизни был выбор служить людям. А теперь задайте себе вопрос, оправдал ли его путь выбора в его жизни? Сегодня его выбор остался примером для меня и для тысячи тысячи людей. Он выбрал, что идти за Богом. И как священник, он и умер в своем выборе. Однажды ему задали вопрос, что такое ваша жизнь? Он сказал простые слова. Моя жизнь — это служить людям. Но не то, что я имею. Умираю или живу, я всегда с Богом. И смотри на этого человека, я восхищаюсь его посвященностью в любви к людям. Это его выбор, который известный для всех нас. Прочитайте его историю, и вы увидите. Корость ⁇ это пагубность, а служение людям ⁇ это благословение. Не только для тебя, извините, но и для всех окружающих, кто рядом с нами. Далі Дмитровичу, просто переб'ю. Переб'ю чим. Ми починали словами, де скарб ваш, там буде серце ваше. Навіть темою програми винесли ці слова. Поясніть нарешті глядачу, можливо, хтось ще не зрозумів, що саме вони означають, що саме вони означають для вас. Почому це місце священного писання багато люди розуміють, що це і связано з фінансами. Я хотів би сьогодні звернути внимание всіх місто на другое. Там, где сердце наше, где сокровище наше, там сердце наше. Задумываюсь ли вы когда-нибудь, почему сохранилась семья в жизни вашей и хранится семья в жизни вашей, и почему она рушится? Когда грех постигает человека, и грех накрывает человека, то человек начинает думать уже о грехе, а не о том, что он должен сделать. Сколько таких людей, проживающих в своей семье, временно, я сказал бы, а думают вовсе о другой семье? Стоит вопрос, почему? Там сокровища их. Не. Они допустили измену. Измена их лишила права благословения. И их сокровище оказалось вовсе в другой семье, в чужой семье. За этим сокровищем ушло и сердце. И находясь на территории своей семьи, он уже чужд этой семье, его сокровища в другом месте. Сколько людей желают достичь финансовых вопросов, невзирая на обстоятельства, невзирая на внешние, политические, экономические вопросы, они достигают. Несмотря ни на что, и стоит вопрос, почему происходит столько бед, убийства, насилия ради финансов или каких-то достижений с цели? У человека было сокровище достигнуть чего-то, и там осталось его сердце. И сердце приняло решение сделать самый страшный поступок. Берегите сердце свое, ищите у Господа, чтобы не произошло с вами беды, чтобы грех вас не нашел и не постиг вас на пути. Мы говорим о финансах, гроши, прибуток, кошты, Все это может быть идолом или кумиром для людины Для человека в жизни может быть не только финансы, уровень его, положение его, звание его кумира. То, что человека отдаляет от Бога, семьи и окружающей среды, может стать его кумиром. Для некоторых стал кумир – это машина. Для другого человека стал кумир – финансы. Для третьих стал кумир – это рыбалка. Для четвертых – баня или сауна. Послушайте, то, что лишает благословения окружающих, а вам дают удовольствие, это уже кумир, и это плохо. Вы не можете уйти со своей семьи, потому что вам что-то нравится, или оставить ваших детей, потому что вам что-то хочется. Вы больше предпочитаете э, общение, может быть, с друзьями в зале спортивном или тренажерном, а дети вас ожидают дома, и вы думаете для себя, что это хорошо, я занимаюсь спортом, но это кумир ваш. Если дети оставлены ваши, это ваш кумир, это ваша проблема. Если ваша машина служит только для вашей выгоды, и вы боитесь подвести по дороге бедного человека, или престарелую бабушку, потому что, может, она вам э, вылипает вашу машину, или вот нехороший запах принесет машину, это ваш кумир. Если вы не проходите мимо бедного и боитесь дать ему монету, думая о том, что он разбогатеет через ваши деньги. Это ваш кумир. Давайте и дастся вам. Любите людей, служите им тем, что у вас есть. А если что-то для вас, то ценное что неприкосновенно это является кумиром вашей жизни. И это удаляет вас от Бога и от вашего счастья личного в вашей жизни. Виталий Дмитриевич, а поясните, будь ласка, глядачеве, все ж таки без материальных благ никуда, без них не прожити. Как найти ось ту гармонию между благом, между, можно даже сказать, грошима, если так грубо, брутально, и ось тим высшим? Где источник, где гармония? Чтобы найти эту гармонию, об этом мы говорим в этой передаче, мы говорили в прошлой передаче, постоянно говорим, это наш выбор и наше решение. Везде и во всем дает гармонию, это наш выбор. Мостик нашего отношения делает наш выбор. Вы скажете, чтобы быть духовным человеком, нужно быть бедным? Абсолютно нет. Чтобы быть духовным человеком, нужно не любить хорошую машину или прекрасный отдых? Совершенно нет. Бог создал природу и ту красоту, которую мы имеем на земле, для того, чтобы мы жили и наслаждались. Стоит вопрос только, материальное благо, достигая к ним, как мы достигаем? Если мы потеряли честь, совесть, уважение, окружающую среду и забыли о заповедях Божьих и достигаем финансы, это великий грех. А если мы трудимся своими руками, добываем наш кусок хлеба, и Бог благословляет наш труд, и мы имеем умножение, и позволяем себе что-то купить лучше, это прекрасно. Мост между нашим отношением с Богом и нашим богатством – это наша совесть. Кто ее может очистить? Кто может нашу совесть откорректировать? Кто может подсказать нам, что было у нас все правильно? Это наше отношение с Богом. Это наше отношение внутреннее с тем, который управляет Вселенной. Имя Ему Иисус Христос. Если вы не хотите попасть в беду корости и не попасть в беду алчного человека, у вас должен быть порядок с Богом. И ваша совесть, она вам всегда подскажет. Я вам хочу сказать, и вы будете успешными и благословенными, если у вас будет порядок с вашей совестью. І знову реалії життя настільки всього цікавого, яскравого. Як же протистояти людині, щоб людина змогла протистояти матеріальній спокусі? Р... Ну, допоможіть віднайти ось цей, можливо, ключик, так? щоб зберегти себе від спокусу? гріха зберегти себе дуже тяжело. В самому початку, в Єдемському саду, этого навіть не змогли зберігати себе Адам і Єва. І це проблема і трагедія. тянется до сегодняшнего дня. Мы всегда думаем, кто нам поможет? Церковь, священник, пастор, а может архиепископ, а может владыка мне поможет, а может умный советник или психолог. Кто поможет мне сохранить и вот это, сберегти это все. Послушайте, все в жизни нашей может сберечься и не потеряться. Это когда у нас правильные отношения с Богом. Адам и Ева были из Сидемского сада не потому, что Бог так захотел. Они приняли решение. И решение их лишило благословения. Решение их, оно потеряло благословение. Решение их сделало их рабами своих желаний и хотений. Мост, чтобы себя сберечь, остается один. Это отношение с Богом. Каждый день, когда вы встаете перед Богом, всегда поднимайте свои руки к небу и говорите, «Боже, помоги мне, сохрани меня от алчности, жадности, лжи, коварства, неправды. Господи, помоги мне!» Это тот шаг, который поможет вам сберечь себя. Бог никогда не отказывает, Он всегда поможет. А чи достатньо зробити такий кардинальний крок? Просто полишити все матеріальне благо у вчорашньому дні і ось вже завтра жити ось без нічого. Якщо ось так зробити, серце прийде до Бога одразу ось. В житті нічого не происходит швидко. На все потрібно. Час. Прощення грехов можна отримати одразу через молитву покаяння. Не от количества приношений твоих, жертв твоих, поставленных свечей в храме или отчитанных молит твоих. Прощение греху приходит от сознания Твоего, насколько ты грешен. И от этого приходит очищение в Твою жизнь. Но есть некие другие вещи. Для того, чтобы тебе приблизиться к Богу, тебе нужно личное отношение, постройка с Господом. И это отношение поможет тебе восстановить и сохранить себя, и ты сможешь завтра пойти новым путем. Как ты можешь пойти в завтрашний день новым путем? Это откликнуться на зов Божий и сказать, Господи, прости меня и помоги мне с завтрашнего дня начать новый шаг. Завтрашний день для тебя придет. Ты сделаешь много ошибок. Завтра и послезавтра. Помни, семечку, которую бросают в землю, она прорастает не сразу. И твое решение доброе, оно не сразу принесет результат. На все нужно время. Время лечит раны. Время, оно приносит урожай. Время приносит плод, и время принесет благословение и плод твоей жизнью. Если будет решение, обязательно в твоей жизни произойдет чудо, и тебе все будет прекрасно. Бог тебе поможет. Ты сделаешь завтра одну ошибку, после завтра будет пять ошибок, а пройдет месяц, ошибок у тебя будет меньше. Самое главное, приложить все старания. Библия говорит, и так прилагаю ко всему все старания ваши, покажите решение, желание, а потом начинай прилагать старания. Бог обязательно Павел может. Будь учеником, как в первом классе или в детском садике. и все приходит сразу. Все получится. Только нам нужно научиться идти за Господом и иметь желание. Я благодарю вам, Виталий Дмитриевич, снова за нашу да. цікавую, и полезную разговор. И хочется подвести такую рисочку под разговором и сказать, что сердце должно быть там, где ценные и настоящие скорби. Правильно? Согласен с вами. Об этом и молитва наша. Дякую. Я дякую глядачам за те, що дійсно були з нами ці півгодини, розмовляли з нами, слухали. Сподіваюся, що життя, хоча б трошечки, але відтепер зміниться у нашого глядача, і люди почнуть звертати увагу на щось справжнє цінне, на щось справжнє дороге і те, що вартує. Я дякую, що ви дивились. У нас ми прощаємося. Дивіться в нас наступні передачі. Дякую вам за те, що ви завітали до нас. В гості Нагадую, у нас у гостях був Віталій Дмитрович Фалій. Це старший пастор церкви Благовесть. До побачення, приходите еще и разговаривайте с нами, с глядачем. До побачення. Дякую, дякую. До побачення.